Здравствуйте и процветайте, искатели истины в потоке мистики. Сегодня продолжаем знакомиться с моей авторской колодой, а именно с картой «Колокол». И рассмотрим последнюю сферу, из тех, что я запланировала. Это рассмотрим карту «Колокол» в вопросах здоровья, здоровья физического и психологического. Конечно же, карта «Колокол», она говорит об... Тихо, тихо, шататься не надо. Тихонечко, а то крыльями машу здесь. Так, конечно, говорит о вибрационном исцелении. Лучший период для звукотерапии, лечения музыкой, медитацией, мантрами. Психосоматику, какую она может показывать, конечно, она может призывать обратить внимание на горло, слух, легкие. Важно высказать накопленное, чтобы тело выздоровело. Под каждым видео лежит описание моей авторской колоды. И там же лежат записаны мои контактные данные. Карта «Колокол» говорит об катарсисе. Просто необходимо психологически освободиться от старых, залежавшихся и задержавшихся блоков через мощный эмоциональный выброс. В описании есть также ссылка на плейлист, где собраны все карты с разбором по сферам. Карта «Колокол» говорит о пробуждении сил. Организм находит ресурсы для восстановления, словно просыпаясь от долгого сна. Вот такие ассоциации вызвала у меня карта «Колокол». Напишите, пожалуйста, в комментариях, какие ассоциации вызывает эта карта, это изображение у вас. С удовольствием почитаю. Если будет необходимо мой комментарий или мой ответ, я его обязательно напишу, причем напишу быстро. Спасибо за внимание. До скорых встреч!